другой другой до боя другой. другой принял давай, давай. смены хорошо возможно будет намного больше помощи плюс у них там свои планы как прекратить войну и все единственное что смущает фраза 24 часа, потому что не хотелось бы ни в коем случае отдавать свою землю. Потому что потом это может и продолжиться, и все остальное. То есть вот что-что, а только полноценная победа. Не отдавать никаких территорий, ни в обмен ни на что, ни на какие договоренности, потому что они уже прекрасно доказали, чем выходят потом эти договоренности. <звы> Моїх товаришів, вони в піхоті, ми з ними спілкуємося за можливості. Тому допомогти то піхоті це теж важлива частина нашої роботи. І доставкою, і підтримка, так сказати, вогнем під цю штурму. Ну, от, чим більше зробимо шкоди ми, тим легше буде їм. по-моему, ну, там что-то брызнуло. Радио да, расстреливает. До того они просто где-то там вандачат, чуют. Ну, а при... Вандачат не или где прострела. Бывает такое, что прострелят что-то. Пострел! Пострел! Гармата! Пострел! Вася! Не-не-не, ну, so максимум.